ой, не пейте припрельно, там, ой, а зачем заниматься три часа? Да, ребят, вы поймите, что если ты любишь что-то, ты это просто делаешь. Отвечаю на комментарий. Мне написал человек, чем можно заменить брусья, если не можешь со своим весом, тем более с дополнительным весом на брусьях отжиматься. Вы можете заменить отжиманиями от пола, прональным хватом. Если у вас есть в спортзале гантели такие шестигранные, выставляете на полу прональным хватом и отжимаетесь от пола. И добавляете вес на спину, прогрессия нагрузок, чтобы была тоже. Можете сжать узким прональным хватом, на ширине плеч прональным хватом тоже. Написали тоже комментарии, какие есть базовые упражнения на грудь. Упражнения, которые я делал, это жим лежа гантелями прональным узким хватом, гантеля к гантели, жим лежа прональным хватом на ширине плеч гантелями, жим лежа гантелями обратным хватом, жим лежа в наклоне штангой, жим лежа гантелями обычно в наклоне лежа вниз головой штангой, вниз головой. Отжимания от брусьев, отжимания от пола разными хватами, прональным, на ширине плеч, широким хватом, обратным хватом, узким хватом. Отжимания от грифа в страховочных стойках. Разные углы в страховочных стойках выставляете, где приседать со штангой. Жим лежа штанги сплинтов пол амплитуды, жим с бруска, да на груди брусок 5 см или 10 см, работа над дожимом. Жим штанги обратным хватом, жим штанги узким хватом, жим штанги заобразным грифом, лежа в наклоне, вниз головой, отжимание от пола. Ноги на возвышение ставите, любое возвышение на полу, когда ноги. Две ноги на полу отжимаетесь от пола, одна нога на полу тем самым вы себе делаете больше нагрузку на грудак. И еще много упражнений я делал, друзья, все не перечислились на видео, понимаете, друзья. Главное, что прогрессия нагрузок была. Очень много есть базовых упражнений, что на ноги, что на грудь. Это именно какие я делал, друзья. Если вы будете разнообразие делать, у вас не будет застоя. Если вы будете поднимать углеводы, нормально питаться, спать, высыпаться, на турах вы тоже будете нормально прогрессировать. Так что так, всем спасибо за просмотр, давайте, пока.